4 января 2022 года на фоне протестных волнений в городе Жангаозен группа жителей города Шымкент, используя социальные сети, анонсировала несанкционированную акцию для поддержки жангаозенцев в Шымкенте у здания акимата города, расположенного по проспекту Нурсултана Назарбаева и площадях города. В этот же день с 19 часов начался осуществляться сбор граждан по 7 локациям. Это площадь Аль-Фараби, рынок Жибек-Жоле, остановка Колос по проспекту Республики, стоянка Дендропарка, стоянка супермаркета Метро, памятник Байтбек-Би, улица Кассиет, дом 7, в районе рынка Самал. Собравшиеся на улицах и площадях граждане группами от 200 до 2000 человек стали перекрывать улицы и собираться. При этом на все попытки разъяснения о проведении диалога для выслушивания их требований, незаконности проводимой акции со стороны представителей акимата никто не отреагировал, пригрозив неприятностями. Собравшиеся на пересечении улиц Гагарина и проспекта Республики, увеличившись до 2000 человек, пешим порядком по проспекту Республики двинулись в сторону Арбата, где присоединились к другим собравшимся на площади Аль-Фараби лицам в количестве около 2000 человек. Официально собравшиеся каких-либо требований не выдвигали. Основная масса состояла из молодежи, которая выражала поддержку жителям города Жангаозен. Также скандировали лозунги с критикой в отношении действующей власти. Далее, с площади Аль-Фараби в пешем порядке осуществили шествие к зданию акимата города Шымкент, по пути забросав камнями здание прокуратуры Каратауского района. Часть собравшихся были в состоянии алкогольного или иного опьянения, в связи с чем в их действиях были проявления крайне жестокой агрессивности. В 00 часов 30 минут митингующие, общее количество которых достигло более 6000 человек, прибыв к акимату города, начали вести себя агрессивно, целенаправленно атаковали сотрудников полиции, при этом использовали камни и подручные средства. Большая часть нападавших были вооружены камнями, кусками арматуры, металлического лома, лопатами и ножами. Собравшиеся лица предприняли попытку захвата здания акимата города, забросав камнями фасадное стекло первого этажа здания и охранявших вход военнослужащих воинской части 6506 Национальной гвардии Министерства внутренних дел Республики Казахстан. Все действия нападавших были организованы и носили агрессивный характер, выражавшийся в беспричинном избиении сотрудников полиции и военнослужащих, попытавшихся успокоить путем переговоров. В 2 часа 20 минут нападавшие начали разбивать, переворачивать специальные автомашины полиции и воинской части 6506 Национальной гвардии Министерства внутренних дел Республики Казахстан и забирать из них спецсредства. При этом повредили 62 служебные машины органов полиции, 12 из которых были перевернуты, 2 сгорели, 1 спецмашина ДКНБ была серьезно повреждена. В 2 часа 30 минут часть нападавших маргиналов в количестве 80 человек, прорвав оцепление у бокового входа номер 2, разбив фасадные стекла двери, избили охранявших здание сотрудников полиции, зашли вовнутрь административного здания акимата, разбили оконные стекла здания изнутри, проникли в служебные помещения от 2 до 6 этажа здания, где разбили мебель, разбросали компьютерную технику и документацию на улицу, похитили часть компьютерной техники. Был введен специальный план по локализации массовых беспорядков. Региональным оперативным штабом было принято решение об использовании специальных средств и средств активной обороны, вследствие чего силами полиции и спецназа удалось вытеснить прорвавшихся из здания акимата. С помощью спецсредств, водометные машины, светошумовые гранаты, резиновые дубинки, толпа была оттеснена и рассеяна, а также с улиц города собравшиеся граждане были разогнаны, движение было восстановлено. С разных частей города в районное управление полиции доставлено порядка 500 человек, участвовавших в митинге перед зданием акимата города Шымкент и массовых беспорядках, в отношении которых проведены процессуальные мероприятия. 5 января 2022 года в течение дня силовым блоком совместно с исполнительными органами удавалось сдерживать намерения протестных акций. В этот же день в 20 часов возле здания акимата снова начались собираться жители города Шымкент и Туркестанской области. Сформированные группы подходили к акимату с разных направлений улиц. В ходе шествия перекрывали автодороги и перекрестки. В 20:00 митингующие перекрыли пересечение бульвара Кунаева и проспекта Таукихана перед ТРЦ «Мегапланета».
В 20:20 двумя фурами остановили транспортное движение на перекрестке улиц Толеби и Капал-Батыра. В 20:30 перекрыли перекресток улицы Байтерекова и проспекта Нурсултана Назарбаева. Вследствие агрессивной реакции маргиналов на неоднократные предупреждения, штаб регионального оперативного штаба принял решение о применении специальных средств – водометы, светошумовые гранаты, слезоточивый газ сотрудниками полиции и военнослужащими, в ходе чего сотрудниками полиции собравшиеся были оттеснены и разогнаны. Собравшиеся маргиналы, в свою очередь, разбегались от воздействия специальных средств и спустя короткое время вновь пытались перекрыть движение на данном участке движения автотранспорта. При этом маргиналы стреляли в сторону специальных бронированных машин воинской части 6506 Национальной гвардии МВД Республики Казахстан из неустановленного огнестрельного оружия. С 21 часа 25 минут собравшиеся в количестве около 2000 человек попытались прорваться в акимат. Совершали попытки по поджогу здания акимата, Көрме-орталығы, Казахского драматического театра, Дома культуры Туркестан. Забрасывали камнями фасадные стекла зданий, блокировали места подступа к очагам возгорания пожарных машин. Подожжено 6 спецмашин и стоянка с автомобилями гражданского населения. Собравшиеся силами полиции с применением спецсредств оттеснены с площади. К 22 часам 10 минутам общее количество митингующих возросло до 8000 человек. Начались повторные попытки прорыва в акимат с использованием оружия, предположительно охотничьи нарезные, гладкоствольные ружья и ПМ, зажигательных смесей, коктейлей Молотова, камней и других подручных средств, арматура, дубинки, бутылки и так далее. Силами сотрудников полиции и военнослужащих воинской части 35748 митингующие оттеснены от площади акимата. Часть нападавших находилась под воздействием алкоголя или иных одурманивающих веществ, что позволяло не чувствовать страха и проявлять крайне жестокую агрессивность. На используемые специальные средства – светошумовые гранаты, водометы и слезоточивый газ – никак не реагировали. Разбежавшись во дворах, расположенных вблизи многоэтажных домов, тут же собирались. К 23 часам нападавшие усилили свой натиск, в результате которого 2 сотрудника полиции получили огнестрельные ранения нижних конечностей тела. Маргиналами остановлены 3 бригады скорой медицинской помощи, направлявшиеся для первой медицинской помощи раненым сотрудникам полиции и гражданским лицам. Только при прорыве блокады с использованием специальной бронированной техникой полиции раненые были доставлены в медицинские учреждения. К 3 часам принятыми мерами сотрудниками полиции и военнослужащими собравшиеся были рассеяны. Также группы лиц проникали в торговые центры, пытались поджечь здания, разбивали банкоматы и пытались вывести их на грузовых автомашинах. Другие протестующие поджигали здания партии Нур-Отан, Абайской и Аль-Фарабийской прокуратуры и автомобили, припаркованные около них. Принятыми оперативными мерами Департамента по чрезвычайным ситуациям возгорание ликвидировано. Протестующие активно перемещались на автомашинах без номеров. Используя автомашины «Газель», разбивали и выводили из строя камеры Центра оперативного управления по пути следования в целях срыва визуального наблюдения и координации действий сил и средств городского оперативного штаба. С использованием специальных автомашин Департамента полиции города Шымкент СПМ «Тигр» были протаранены несколько автомашин без номеров, активно участвовавших в погромах. К утру 6 января в ходе слаженных действий по локализации и пресечению массовых беспорядков силами полиции, спецназа, воинских частей собравшиеся толпы с улиц, площадей города были рассеяны, движение было восстановлено. После проведения специальной операции площади были взяты под охрану путем выставления живой цепи, а также взяты под охрану административные здания, оружейные магазины. Подразделением полиции был введен специальный план охраны и обороны здания. В целях недопущения мародерства приближены патрульные наряды к торговым домам. Для бесперебойной работы финансовых операций были взяты под охрану филиалы банков и банкоматов. Ежедневно осуществлялось сопровождение
использование инкассаторских машин, в которых доставлялись денежные средства. Личный состав, задействованный на охрану общественного порядка, несли службу на улицах по 16 часов до 14 января текущего года. Обогрев и отдых осуществлялся в автобусах, что говорит о стойкости и героизме сотрудников. 6 января указом главы государства в регион был введен режим чрезвычайного положения и комендантский час. Кроме того, в целях поддержания правопорядка и соблюдения требований по въезду-выезду граждан из населенных пунктов сформированы 7 блокпостов, расположенных на автомобильных трассах города Шымкент и Туркестанской области, на которых были задействованы личный состав департамента полиции, военнослужащие воинской части 6506 Национальной гвардии Министерства внутренних дел Республики Казахстан и воинской части 35748 Министерства обороны Республики Казахстан. По фактам правонарушений, совершенных в ходе массовых беспорядков, образована межведомственная следственно-оперативная группа из сотрудников прокуратуры, антикоррупционной службы, департамента полиции, департамента экономических расследований и департамента Комитета национальной безопасности. В ходе изучения видеозаписей камер видеонаблюдения и других средств в органы внутренних дел доставлены 3521 лицо, из которых 502 привлечены к административной ответственности. Из них 203 лица за нарушение законодательства о проведении мирных митингов, статья 488 Кодекса об административных правонарушениях, 259 лиц за нарушение режима чрезвычайного положения, в том числе 43 прекращенных, статья 476 Кодекса об административных правонарушениях, 40 лиц за действия, провоцирующие нарушение правопорядка в условиях чрезвычайного положения, статья 478 Кодекса об административных правонарушениях. Меры наказания: 305 лиц арестованы, 41 лицо штраф и в отношении 156 лиц предупреждение. Прокуратурой города внесены 247 протестов, удовлетворены. По результатам 209 лиц освобождены. В отношении 38 мера наказания в виде штрафа заменено на предупреждение. С остальными 2891 лицами проведена профилактическая беседа и были отпущены. Пытки и другие насильственные действия не применялись. Согласно распоряжению уполномоченного по правам человека Республики Казахстан, специальный приемник и приемник-распределитель ИВС Департамента полиции города Шымкент неоднократно посещали участники национального превентивного механизма города Шымкент, которыми осуществлен осмотр медико-санитарного состояния лиц, содержащих под стражу, осуществлен покамерный обход и беседа с содержащимися. В ходе беседы со стороны содержащихся лиц жалоб и заявлений по условиям содержания, состоянию здоровья, качества питания и нарушения законности с их стороны не поступало. В результате столкновений пострадали 50 сотрудников полиции, из которых двое получили огнестрельные ранения, 15 военнослужащих воинской части 6506 Национальной гвардии, из которых один получил огнестрельные ранения, 8 военнослужащих воинской части 35748 Министерства обороны. С особой благодарностью хотелось бы отметить доброжелательность граждан города Шымкент. Некоторыми гражданами оказывалась помощь в виде подвоза горячего питания. Кроме того, радует то, что в обеспечении охраны общественного порядка по собственной инициативе подключились представители охранных структур, воины-афганцы, афгано-таджикского конфликта и спортсмены города Шымкент, которыми совместно с полицией осуществлялось пешее патрулирование улиц города. В настоящее время оперативная обстановка в городе Шымкент стабильна. Все государственные органы и организации работают в штатном режиме. В период всех мероприятий департаментом полиции выполнялись все поступающие указания министра внутренних дел Республики Казахстан и распоряжения акима города точно и в срок. Департамент полиции города Шымкент готов к обеспечению правопорядка в регионе, защите прав и свобод собственности граждан.